Друзья, привет всем! Вы находитесь на канале Pixel, меня зовут Катя. И сегодня у нас на обзоре такой вот куб. Это 4х4 от бренда Win. Бренд новый на рынке, и он решил стартануть сразу в сегмент 4х4, а не как это делают обычные бренды, стартуют с сегмента 3х3. Ну, посмотрим, что он из себя вообще представляет. У меня версия обычный глянец, не UV, как вы можете заметить. Ну и давайте уже начнем распаковку. Также я хочу его сегодня сравнить со своей предыдущей моделью куба 4х4, это Moyo VRM. На данный момент тоже актуальная модель и может даже конкурировать. Ну, посмотрим, кто из них будет лучше. Момент истины. Я знаю, что есть версия на Балкоре и есть версия на обычной крестовине. Но, как я могу заметить, у меня версия не Балкор. Сразу хочу обратить свое внимание, что в коробке есть специальный сегмент для хранения куба. То есть это прям очень хорошо сделано, на мой взгляд. Ну и коробка такая солидная, в принципе. Сначала пройдемся по макулатуре там всякой, по аксессуарам, которые входят в комплекте. Стандартный мануальчик с формулами для сборок. Очень интересный мешочек для куба. Он сделан прям бархатным покрытием таким. То есть тут бренд тоже обратил свое внимание и даже положил мешочек в комплекте. И не какой-либо, а прям такой хороший, действительно, и удобный. А также в комплекте у нас идет отвертка. Тут прям действительно такая отвертка. Она сделана не из пластика, она металлическая. Вот так она выглядит вблизи. Ну и теперь отложим все лишнее в сторону и перейдем к самому кубу. Купить такой кубик в России можно у ребят из speedcubes.ru. На официальном сайте и других маркетплейсах можно найти большинство головоломок по самым низким ценам в России. К тому же у них все новинки появляются обычно быстрее всего. Доставка по России занимает от 1 дня, а также огромный ассортимент кубиков Рубика и других головоломок на любой вкус, возраст и бюджет. У них регулярно проходят распродажи классных головоломок, и если ты любишь головоломки, то переходи на сайт speedcubes.ru и закупайся с выгодой. Я вот держу его в руках, и мне кажется, что он будет полегче, чем мой VRM. И предлагаю сразу их сравнить так поверхностно, потому что я хочу потом заснять еще дополнительный видеоролик, где я засниму как бы сравнение этих двух моделей, и мы с вами разберемся, наверное, кто лучше, а кто хуже. Но на самом деле обе модели хороши даже на данный момент, и этот старенький VRM прям, ну, не уступает. И вот я сразу обращаю свое внимание на размер. WinCube, он побольше. Я надеюсь, это будет удобно в сборках, так же, как и VRM. По цветам, ну, они, в принципе, одинаковые. Тут стандарт. Даже не стоит, наверное, заострять на этом внимание. Немножечко рассмотрим конструкции, хотя, в принципе, в кубах 4х4 они не слишком отличаются друг от друга. Пока я тут механически разбираю эти два куба, я заметила, что у куба они потяжелее выходят из конструкции. Так, вот они как бы так выглядят рядышком. Это реберные элементы. Справа Win, слева VRM. Вообще не отличаются. Теперь угловые элементы. Я бы тоже не сказала, что они прям как-то сильно отличаются. Если мне бы их дали посмотреть без какого-либо контекста, я бы, наверное, даже не отличила. А вот центровые элементы тут уже значительно отличаются. То есть у Win куба имеется primary пластик, а у VRM, ну, тут просто литый пластик желтого цвета. И теперь, наконец-то, момент истины. Кручение. Мне кажется, или он крутится как будто бы как-то легче, или же это можно отнести просто к тому, что куб новый и в нем нет ни пылинки. Но все равно как будто бы не только из-за этого, а еще из-за того, что тут стоят послабее магниты, особенно в средних слоях. То есть они в моменте прям останавливаются, когда нужно, но и прокрутить дальше элементы не составляет труда. В то время как на VRM, то есть я не скажу, что они прям вот... Но они останавливаются тоже, да. И это как-то более вязко происходит, наверное. Еще, наверное, нужно учесть момент, что я его затягивала, VRM, из-за того, что у меня отсутствует одна внутренняя деталь, и он попает и без того очень часто. И поэтому я его немножко затянула.
Но все равно как-то мне поприятнее, знаете, Винкуб. Он прям очень шустрый такой. Классный, блин. Ну, слушайте, ну вот отбрасывая все там как бы термины, вот это вот все, мне приятнее крутить Винкуб. Но вот нужно будет, наверное, привыкать к размеру, потому что когда я его беру в руки, я понимаю, что он больше, вот, ну, хоть на там на миллиметр, на полтора, но это ощущается. Двойной разворот. По поводу резки углов. Допустим, сделаем 45 на один слой. Угу. Ну, это для 4 на 4 это сложновато, в принципе, всегда. Ладно, пощадим. Но резка углов здесь неплохая, да. На 2 слоя. Боюсь, что он сейчас застрянет. Так, и обратный угол. Ну, в общем, оценка углореза, на мой взгляд, ну, стандартная, типа, ничего необычного. Но стандартная в плане, я имею в виду, в сравнении с ВРМом, и то есть неплохой углорез. Как же его приятно крутить. Касаемо магнитов в среднем слое, вот, посмотрите. Видно, что он вот сам доворачивает слегонца, но да, он это делает. Прям вот позиционирует. Здесь тоже, да, есть, но вот послабее или более реально, я не знаю, как это еще назвать, как вязкость. Отбросим ВРМ, это все-таки не сравнение, это обзор. И подводя свои итоги, я могу сказать, что Винкуб очень хорошая модель, и учитывая, что у этого производителя это первая модель в принципе, то прям вау. Куб шустрый, углорез приличный. Локапов я пока что не встретила, но мне нужно побольше пособирать его. Магниты здесь сильные относительно тех магнитов, которые сейчас, в принципе, ставят во все головоломки. То есть такой середнячок среди магнитов, который ощущается комфортно. Я думаю, что я в дальнейшем еще выпущу видеоролик в сравнении этих двух кубов, как я уже сказала в этом видео, но более подробное сравнение, а также опыт эксплуатации Винкуба спустя, наверное, месяц. Ну а это были мои первые впечатления и распаковка данной головоломки. Всем огромное спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и всем до скорой встречи в новом видео.